привет! Мне очень приятно, что вы нашли время заглянуть ко мне на канал. Сегодня у нас с вами рубрика с книгой у камина. Горит камин, за окном холодно, зима. А у нас с вами вот такая атмосфера тепла и уюта. Все вы знаете, кто смотрит мой канал, особенно мои подписчики, мы были в отпуске. И туда я не смогла взять какое-то большое количество книг, но понимала, что маленький шанс, но у меня есть, чтобы почитать. Соответственно, я взяла немного, буквально пару книг, и они были небольшого формата. Книги в мягкой обложке, скажу честно, я читать не люблю, потому что они как-то раскрываются не так. И вот это вот расслоение идет страничек, я вам более подробно это покажу, но такие тоже были, потому что в дорогу они в багаж как раз таки легкие. И поэтому сегодня я хочу с вами поделиться тем, что было прочитано, рассказать свое мнение, свое ощущение, дать свою оценку этим книгам. И также хочу вас познакомить с той книгой, которую я начала читать. И формат такого видео интересен, берите чаек, кофеек, и будем с вами обсуждать, разговаривать о прочитанном. Я к вам с чайком, потому что у меня периодически оседает голос, у нас, видимо, началась адаптация, но это ничего страшного, обильное питье, витамины, быстро восстановимся. И давайте приступим. Первая книга, которую я вам хочу рассказать, это Джон Бой «Мальчик на вершине горы». Не так давно я прочитала малютку этого автора «Мальчик в полосатой пижаме». Я вам о ней рассказывала, об этой книге. И вот в отпуск я брала «На вершине горы». Данная книга вроде бы как считается продолжением произведения «Мальчик в полосатой пижаме». Но здесь абсолютно разные герои. Здесь больше, наверное, то время, тот период схожий, да, когда происходили эти события. Но герои совершенно разные. В данной книге нам рассказывается про мальчика. Зовут его Пьеро, ему 7 лет. Он живет во Франции со своей мамой, мама француженка, и папа немец. Папа прошел Первую мировую войну, которая оставила очень большой отпечаток в его душе и очень сильно его травмировала. Но мальчик счастлив, его родители очень любят. Да, они не живут супер богато, да, есть свои какие-то минусы, у папы периодически происходят срывы, но от этого никуда не деться. Да, то время все-таки оно дает отпечаток. Вообще отпечаток таких событий накладывается на всех людей абсолютно. И здесь мы наблюдаем за их жизнью, что происходит, как они живут. И в один момент его папа погибает, он остается жить с мамой. У Пьеро есть друг, сейчас бы мне вспомнить его имя. Сейчас я вам скажу, чтобы не обманывать вас. Аншель. Это еврей, мальчик. И собака, Д'Артаньян. И все бы хорошо, да, то есть он дружит, он общается. Но папа умер, осталась мама, и мама заболевает. Мама заболевает через определенное время, и у нее туберкулез. Естественно, мама тоже помирает. Мальчик остается сиротой. Семья Аншела не может взять к себе Пьеро, потому что трудности и тот период евреям живется в стране не в самых лучших условиях, да, то есть они притеснены. По каким причинам многие из нас с вами это помнят из учебников истории, из школьного курса, кто-то в институте проходил. Но суть не в этом. Суть в том, что его определяют в приют. И находясь в этом приюте, находят его тетю, которая собирается забрать его жить к себе. Она живет в Германии, в достаточно богатом доме, и она там гувернантка. Поговорив со своим хозяином,
тот дает добро на то, чтобы она привезла мальчика в этот дом. В этом доме у него меняется имя, ему необходимо, он становится Петр, ему необходимо забыть о всех своих друзьях, которые у него были в детстве, прекратить все переписки и вообще поменять всю свою жизнь. Почему? Потому что дом находится в Австрии, на вершине горы, с него прекраснейшие виды. Этот дом принадлежит фюреру. Что происходит с Петром, что происходит с фюрером, с его тетей, непосредственно Петра, не фюрера, мы узнаем с этих страниц. Вы знаете, мы наблюдаем период взросления Петра вот в тех условиях, в той атмосфере, которая находилась перед Второй мировой войной, в период Второй мировой войны. И что происходило? Какое влияние общества было на ребенка? Как он взрослел в этой ситуации? Какие поступки он совершал? Как менялся его взгляд на жизнь, на отношения, на поведение, на восприятие каких-либо событий? Здесь, конечно, у меня не много стихов, буквально там парочку. Ну, во-первых, я их с собой много не брала. А во-вторых, мне в этой книге не хватало раскрытия характера, раскрытия каких-то моментов, более, знаете, такой подробности. То есть, ну, маленькая книжечка, вот сами видите, да, она тут с локоть, с ладошку с мою буквально. Плюс у нее количество страниц, тут всего лишь 330 страниц, то есть это небольшая книжка, но если бы более развернуто были раскрыты некоторые моменты, если бы более обширно, более красочно была дана оценка героям, да, и вообще характеристика героев, было бы интереснее читать. А так получается как-то вот все бегом-бегом, скорее-скорее, тут выдержки какие-то, тут какие-то моменты, то есть мы перепрыгивали, это было не очень удобно, но в то же время книга достаточно интересная, на один раз ее можно прочесть. Для чего? Для того, чтобы, наверное, понять, как дети, будучи воспитанными в одних условиях, да, попадая в определенную какую-то атмосферу, воспринимают эту атмосферу, как она на них действует, эта обстановка, что происходит с психикой детей и как вообще они относятся к этим изменениям. Только ради этого стоит прочесть. Каких-то великих таких высказываний, мнений вы в этой книге не увидите, не услышите. И каких-то таких ярких моментов, более развернутых, их тоже не будет. То есть так, общее ознакомление, что-то в своей памяти где-то в дальних уголках достать и заново, чтобы эти воспоминания раскрылись, да, моменты изучения истории, да, эта книга вам поможет. Но не более того, я не могу сказать, оценку бы я ей поставила, ну, наверное, 3,5 из 5. Именно вот из-за того, что она маленькая, и здесь нет яркости, нет развернутости. То есть очень все так скомканно сжато, бегом-бегом, скорей-скорей. Но в то же время прочитать и сделать определенные выводы стоит эту книгу. Следующая книга, которую я с собой брала в отпуск, это у нас Лив Константин «Когда мы виделись в последний раз». Книга в мягкой обложке, я такие книги не люблю, но она легкая и много веса не занимает. Данная книга это такой, знаете, роман-детектив. Здесь есть и любовь, и дружба, и непосредственно детективная линия, она присутствует. У автора есть произведение «Последняя миссис Пэриш», говорят, оно более яркое, чем вот это. Не читала, не могу сказать, расскажу про произведение «Когда мы виделись в последний раз». Здесь
Начинается с того, что у Кэт убили маму Лили в своем доме, причем никто не может понять, кто это сделал, по какой причине, потому что как такового ограбления нет. Забрали только ее любимый браслет, с которым она никогда не расставалась. И все. Значит, на похоронах приезжает близкая подруга Бет, с которой они не виделись на протяжении 15 лет, просто по причине того, что произошла ссора перед непосредственно свадьбой Кэт. И сейчас Кэт живет со своим мужем, у нее есть дочь, у нее хорошая работа, она детский кардиолог, у нее есть все абсолютно, да, то есть нуждаться ей ни в чем не приходится. Отец у нее также врач, то есть как бы у них прекрасные были отношения с Лили, и никто не может понять, в чем причина, что произошло и кто же ее убил. И после похорон начинают приходить сообщения, начинают приходить какие-то разные посылки, там, с дохлыми мышами, с дохлыми птичками. Такой вот, знаете, неприятные есть моменты, то есть они не просто там мертвые эти животные и птицы, но и кое-что еще присутствует. И в один прекрасный момент приходит ей сообщение о том, что ты будешь жалеть, что ты не умерла в этот день. Да, Кэт училась в институте, дружба, их было 3 подруги, Сиси они дружили, потому что дружили между собой их матери, а Бет вот как-то она была из совершенно другого города, и она как-то так влилась в эту компанию, и Лили очень, она понравилась, да, очень так была она к ней расположена, и даже пригласила ее жить в их доме, чтобы не проживать в кампусе института и школы. У нее была отдельная комната в их доме, все было устроено так, что как для родного ребенка. И здесь вот на фоне того, что приходят эти письма, эти посылки, вспоминается случай, когда у Кэт погиб возлюбленный в аварии. Как это произошло? То есть, да, они были молоды, и по вине Кэт случилось ДТП, и ее, значит, возлюбленный погибает. Тогда ей поставили психическое расстройство, она стояла на учете, там определенный курс реабилитации проходила. И сейчас у нее происходит вот это вот возобновление опять психического расстройства. Бет ей старается помочь. Она начинает свое расследование, потому что в подозрении были абсолютно все. Муж, отец, друзья, ближайшие там родственники, одногруппники, одноклассники. Абсолютно все были в подозрении. В данном романе мне не хватило детективных моментов. То есть, в принципе, 2 детективные задачи, которые там находились, 2 детективные линии, да, одна из них была, ну вот сразу я ее поняла, сразу ее разгадала, и, конечно же, было не особо интересно наблюдать и читать. Почему? Потому что больше здесь рассказывалось даже не о характере героев, не их описании, а больше рассказывалось там о посуде, о скатертях, которые были там винтажные, да, об этикете, который в этом обществе был, что туда там какой-то простой с улицы гражданин не попадет к этим людям и не сможет с ними общаться. То есть, ну, вот какое-то такое, я не знаю, для чего это нужно было, мне, в принципе, это было неинтересно. Мне именно не хватало вот остроты, детективности именно вот этого. Второй детективный момент, да, кто убийца непосредственно вот этой Лили, ну, тут немножко, да, пришлось подумать, но
скажу честно, я не разгадала. Я узнала об этом в конце, и как бы, да, почему это произошло, то есть что сподвигло к этому, также было в конце. Общие они с Кэт, этот один и тот же этот убийца с Кэт и Лили, или это разные люди, да, то есть как бы это было очевидно с самого, в принципе, начала. Вот книга на один раз, так, знаете, убить вечерок, или вот вы в дорогу куда-то поехали, там, я не знаю, в поезде, в машине, там, длительное расстояние преодолеваете, вот ее можно почитать, так, не более. Концовка меня, в принципе, расстроила. Почему? Потому что я не люблю слащавость, которая вот здесь есть. И как-то вот так, знаете, все было скомкано. Сказать, что это хэппи-энд, я не могу сказать, что это хэппи-энд, по причине того, что там некоторые моменты, которые ты к этому не отнесешь. Но и в то же время вот так вот все собрано, просто вот уже все устали писать, да, устали всех раскрывать, устали всех анализировать, поэтому, ну, никакая концовка, никакая абсолютно. А в целом, да, почитать можно. Есть моменты, которые даже вот в Кэт, они раздражают в главной героине, потому что все-таки ты сама врач, ты проходила курс реабилитации, да, то есть ты уже должна себя маломальски уметь контролировать, но как-то вот такие местами были поступки вообще просто взбалмошного подростка, которым дать оценку со стороны взрослого, ну, вообще невозможно, потому что они глупые, они ничего в дальнейшем не тянущие за собой, да, то есть никакой клубочек из этих поступков не развязывается, ни к чему хорошему они не приводят. Эти поступки, это вот просто так вот, бам, выкинул и дальше пошел. То есть вот такими местами. И Кэт у меня не вызывала ни жалости, ни каких-то таких моментов, что там сочувствие, например, ей. Нет, у меня этого не было, то есть иногда, я говорю, она меня прям сильно раздражала и бесила. Но на один вечер убить время, эту книгу почитать можно. Книгу вернут в букинистику, в дальнейшем ее ребята также продадут, и деньги пойдут в приют для животных. И следующую неделю я решила посвятить чтению книг по рекомендации моего мужа. Он мне тут порекомендовал достаточно разные жанры книг, сказал, что попробуй, надеюсь, понравится. И первое, что я взяла, это Артур Хейли «Аэропорт». То есть сейчас я нахожусь на 183 странице, всего у нас здесь 510 страниц. В данной книге вымышленный город, события происходят в 1968 году, аэропорт, и здесь нам описывается один день из жизни самого аэропорта, сотрудников аэропорта. Здесь очень много персонажей. Персонажи разные, они хорошо раскрыты. Ну вот, по крайней мере, столько, сколько, да, о скольких я прочла, со сколькими ознакомилась. Очень хорошо раскрыто, очень все так подробно, прям досконально. Работа самого аэропорта, как что происходит, на каких этапах, на каких ступенях, где что, кем решается. Скажу честно, захватывающий сюжет, и книга тебя просто не отпускает. Вот тебе хочется читать, что же дальше, что же происходит дальше, как они там выберутся из этой ситуации, к чему вот приведет вот это и вот это. То есть здесь мы узнаем вообще жизнь людей, жизнь сотрудников, их семей буквально за один день вот во всей этой книге. Представляете, насколько это ярко, насколько это подробно, насколько это красочно, все расписано, раскрыто, развернуто, читать интересно. В прочитанном об этой книге мою оценку, но пока мне очень интересно, мне очень нравится. Какие еще книги мне порекомендовал прочесть муж, вы узнаете также в прочитанном. Это были все книги, с которыми я познакомилась за вот эти вот 2 недели отпуска
и за неделю, которую мы находимся дома. Спасибо вам огромное, что вы досмотрели ролик до конца. Пишите в комментариях ваше мнение, если вы читали эти книги, вашу оценку к этим книгам, без спойлеров, пожалуйста. Это все-таки, если со спойлером, то сразу пишите, что будете спойлерить. Артур Хейли «Аэропорт» я бы, конечно, вот сейчас в зимний период вам рекомендовала почитать, потому что даже события происходят в зимнее время. Хороших вам уютных вечеров, хорошей вам погоды, интересных книг и до новых встреч. Пока-пока.